Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем». Это канал об узорах, и я Оля. Рада приветствовать новичков. Заходите, гуляйте по каналу, смотрите видео. Обязательно заглядывайте в плейлисты, там собраны небольшие коллекции для вашего удобства. Узорчиков уже очень много. Простые, средней сложности, сложные, разноцветные, для того, чтобы было вам удобнее понять специфику узорчика. Надеюсь, видео вам понравится. Вы оставите свои лайки, напишите комментарии. Не забудьте подписаться, чтобы не потерять канал, и нажать на колокольчик, чтобы узнать, когда выйдет новое видео. А своим постоянным зрителям, своим подписчикам, девчата, спасибо вам огромное. Привет вам большой. Разные города, разные страны. Вы моя большая группа поддержки. Спасибо вам за теплые слова, за ваши пожелания, за то, что вы смотрите мои видео, за то, что участвуете в жизни канала. И я к вам с новым узорчиком. Смотрите, это ниточки Alize Gora Gold. Вы уже знаете эти ниточки, мы с ними работали, но новички, смотрите, кто еще не знает. Это, смотрите, метраж 100 грамм, 550 метров аж, да, здорово как. Дальше, 80% акрил, 20% шерсть, крючок рекомендует нам от 2 до 4 миллиметров. Я беру 3, я работаю с этим крючком, с этой ниточкой, мне нравится. Вы можете брать тоньше, да, крючок поменьше, будет у вас более плотная вязка. Вы можете брать крючок побольше, будет вязка более воздушная, такая рыхлая, то есть здесь нет каких-то четких правил и ограничений. И эти ниточки, смотрите, даже нарисованы на картинке, что они предназначены для вязания палантинов, там шалик и так далее. Вот, поэтому мы с вами сегодня свяжем образец для очередной шальки. Не забывайте заглядывать в плейлист шальки. Там уже как бы собираются наши шальки разные. И вяжите, скоро сезон, да. Смотрите, еще небольшое уточнение. Видите, какая ниточка? Она вот такая вот пушистенькая, да. Ну, не сильно, конечно, есть и пушистые ниточки, но сам факт, что она в процессе вязания, да, если мастерица неопытная или неаккуратно вязать, она, конечно, будет цепляться. Но, опять же, вяжите аккуратненько, берите крючок побольше. Если вдруг вы ошиблись, вам необходимо будет распустить, вы распустите. Но это будет сложновато. Угу. Поэтому внимательно, аккуратно. А то скажете, Оля так нарекомендовала эту ниточку, а не рассказала про ее нюансы. Так вот, нюансы. Итак, делаем петельку фиксации. Мы ее, получается, при наборе петелек не считаем. А просто у нас петелька фиксации. Есть. Дальше набираем 6 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Схему узорчика, да, схему узорчика я, естественно, сохраню в инстаграме в актуальном. Есть на экране, вы можете спокойно заскриншотить, то есть сфотографировать, да, и пользоваться ей. Итак, 6 воздушных петелек замыкаем в кольцо. То есть мы направляемся к самой первой петельке, вводим крючок в петельку, вытягиваем, захватываем, вытягиваем ниточку и ее же протягиваем через последнюю нашу петельку. Все, вот наш получилось колечко. Угу. Теперь работаем с этим колечком. 5 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5. И вот здесь я сейчас с собой возьму, буду брать, тащить с собой вот это вот наш кончик, да, буду его ввязывать в наше вязание, чтобы спрятать. Вы можете потом в процессе, конечно, когда уже все свяжете, можете кончик спрятать. Итак, в колечко вводим крючок, вытягиваем ниточку, так, не провязываем. 1, сюда же 2, сюда же 3. Все вместе провязали, зафиксировали. 2 воздушные петельки. Сюда же еще раз точно так же сделали шишечку, бубочку нашу, ввели крючок, вытянули ниточку. 1, сюда же 2, сюда же 3. Все вместе провязали, зафиксировали. Вот у нас уже 2 шишечки, 2 воздушные петельки. И точно так же делаем еще одну шишечку. 1, накид 2, накид 3. Все вместе провязали, зафиксировали. Угу. Так у нас получается наш первый ряд. Дальше делаем опять 5 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5. Поворот. Наше вязание, то есть поворотными рядами. Влево-вправо, влево-вправо. Теперь смотрите. Получается, вот наша первая арочка была, да, из 2 воздушных петелек. Делаем накид, ныряем в эту арочку и провязываем шишечку-бубочку. 1, накид, 2, накид, 3. Все вместе провязали, зафиксировали. И опять 2 воздушные петельки. 1, 2. Дальше точно так же. Еще одну шишечку делаем. Накид 1, накид 2, накид 3. Все вместе провязали, зафиксировали.
А вот теперь будьте внимательны. Сейчас мы будем с вами работать с петельками под названием соломоновые петли. Кто на канале и видел, да, то я вот вязала вот такую вот шальку. Вот такую вот шальку. Соломоновыми петельками. Видите? Очень красиво получается. Сейчас и вы научитесь. Итак, смотрите. Мы с вами вот так вот наша петелька образовалась, да, мы так вот ее подтягиваем. Угу. Делаем накид. И захватываем полностью левую вот эту ниточку, вот эту всю петельку. Захватываем первым пальцем левой руки. Держим. Протянули ниточку через петельку. Мы все продолжаем так и держим. Угу. А теперь вот в эту капельку, вот которая образовалась, видите, мы в нее ныряем, вытягиваем ниточку и провязываем как столбик без накида. Оп, вот вам и петелька. Угу. Дальше точно так же протягиваем опять петельку. Повторяйте пока за мной. Захватываем левой рукой первым пальчиком, вытягиваем вот так вот ниточку. Угу. И вот в эту образовавшуюся капельку ныряем, вытягиваем ниточку и провязываем как столбик без накида. Есть. Вот у нас уже 2 соломоновые петли. Угу. Так, что делаем дальше? Дальше мы переходим с вами, вот у нас получается 3, раз, 2, 3 наши шишечки, да, ниже стоящего ряда, и 2 арочки. Раз арочка и 2 арочка. Вот во вторую арочку теперь ныряем, делаем шишечку. Раз, накид 2, накид 3. Все вместе провязали, зафиксировали, 2 воздушные петельки и сюда же. Раз, 2, 3. Все вместе провязали, аккуратненько зафиксировали. Угу. Все. Дальше делаем опять 5 воздушных петель. Пока просто повторяйте. Раз, 2, 3, 4, 5. Поворот. Да? Смотрите внимательно. Получается, вот наша шалька. Она будет начинаться, вот наш угол, да, и вот так она будет расти, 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 расти в стороны, да. То есть это получается к шейке, это получается поясничка, это получается к рукам. Угу. Ну, пока повторять. Сейчас у вас рисуночек начнет появляться, и вы скажете: здорово, классно. Итак, 5 воздушных петелек. Опять идем в нашу арочку, которая состоит из шишечки-шишечки и воздушных петелек. И делаем точно так же. Шишечка-шишечка и 2 воздушные петельки. Итак, накид 1, накид 2, накид 3. Все вместе провязали, зафиксировали. 2 воздушные петельки и сюда же точно такая же шишечка. 1, накид 2, накид 3. Провязали, зафиксировали. Теперь делаем точно так же петельку соломоновую, вытянули петельку, захватили левой рукой, так, ниточку протянули через петельку, образовалась капелька, нырнули вот в эту капельку, вытянули опять ниточку, провязали столбиком без накида. Есть. Так. А вот теперь смотрите, у нас с вами здесь вот между двумя нашими соломоновыми петельками, да, вот здесь вот в центр, мы делаем накид и в центр вот сюда шагаем и сделаем здесь столбик с накидом. 1, 2. Угу. Понятно, да? Вот они, 2 петельки, 1 петелька, 2 петелька. И в центр между петельками сделали столбик с накидом. Теперь 5 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5. И сюда же, да, куда мы провязывали столбик без накида, еще один столбик, вернее, с накидом, еще один столбик с накидом. И получается у нас вот такая вот большая с вами что? Рогатка, видите? Ножка, ножка. И получается арочка такая. Дальше опять делаем петельку соломона, вытянули петельку, подхватили левой рукой, левым пальцем первым, держим, ниточку протягиваем, в петельку, которая образовалась в капельку, ныряем и провязываем столбик без накида. Есть. А теперь мы с вами направляемся вот в нашу вот эту арочку, которая состоит шишечка, шишечка и вот воздушные петельки, да, вот эта рогаточка. Идем, делаем точно так же 2 шишечки и арочку. Накид 1, накид 2, накид 3, шишечка, так, 2 воздушные петельки и сюда же 1, накид 2, накид 3. Вот, все вместе провязали, зафиксировали. Вот у нас с вами должна получиться вот такая вот красота. Так, вот она потихонечку растет по бокам, а в центре вы сейчас поймете, как, что, зачем получается. Итак, продолжаем. Точно так же мы с вами делаем, как вот и здесь, 5 воздушных петелек. Это будет как бы наша такая небольшая обвязочка по бокам, да?
5 воздушных петелек. Раз, два, три, четыре, 5. Поворот. Но это мы делаем все по схеме, да? Вы можете здесь сделать и 3 воздушные петельки, можете 4 сделать, там 7. Мы просто что повторяем по схеме. Итак, вот там, где у нас шишечки с арочкой, да, делаем точно такие же шишечки. Накид раз, накид 2, накид 3. Все вместе провязали, зафиксировали. 2 воздушные петельки и сюда же еще одна шишечка. Раз, два, 3. Провязали, зафиксировали. Все. Вот наша арочка из шишечек. Так вот она и растет сбоку. Угу. Дальше опять соломоновая петля. Вытягиваем петельку. Хватаемся одним пальцем левой руки. Держим. Протягиваем ниточку и в образовавшуюся капельку ныряем. Вытягиваем ниточку и провязываем столбиком без накида. Есть. А теперь шагаем вот в нашу арку, которую мы с вами вязали из 5 воздушных петелек. И здесь мы должны будем в нее провязать 10 столбиков с накидом. Накид, ввели крючок в арочку и провязываем 2 петельки, 2 петельки. Это первый столбик. Накид, второй столбик, сюда же. Третий столбик с накидом, сюда же. Четвертый столбик с накидом, сюда же. Пятый столбик с накидом, сюда же. Шестой столбик с накидом, седьмой столбик с накидом, восьмой столбик с накидом, девятый и 10. Вот у нас получился вот такой вот большой веерочек, видите, из 10 столбиков с накидом. Красиво? Красиво. Дальше опять делаем петельку соломона, вытянули ниточку в нашу петельку, держим левой рукой и ниточку, и петельку, захватили ниточку, провернули сквозь петельку, провязали, нырнули в капельку, захватили ниточку и провязываем столбиком без накида. Есть. А теперь шагаем дальше к нашей вот этой вот шишечкам. Так, провязываем точно такие же шишечки. Вот в эту арочку шишечка раз, два, 3. Провязали все вместе, зафиксировали. 2 воздушные петельки и сюда же. Раз, два, 3. Провязали все, зафиксировали. Понятно? Вот такая начинает вырастать у вас красота. Опять делаем 5 воздушных петелек. Раз, два, 3, 4, 5. Поворот. То есть вы поняли, да? То есть краешки у нас все время будут одинаковые. 5 воздушных петелек и наши арочки. Угу. И точно так же сюда же. Опять шишечка. Раз, два, 3. Провязали, зафиксировали. 2 воздушные петельки. И сюда же еще одна шишечка. Раз, два, 3. Провязали, зафиксировали. Угу. Теперь смотрим внимательно. Точно так же вы должны будете сделать сейчас соломоновую петлю. Повторять. Вытянули ниточку, захватили левой рукой, захватили ниточку, провязали. Теперь в капельку нырнули, вытянули ниточку и столбик без накида. Есть. Теперь вот мы направляемся к нашему веерочку. Так, и за каждый столбик, за каждый мы будем провязывать с вами шишечку. Итак, вот верхушка первого столбика. Ввели крючок, вытянули ниточку раз, сюда же 2, сюда же 3. Все вместе провязали, зафиксировали, воздушная петелька. Дальше сюда же опять, ну, следующий во второй столбик, точно такая же шишечка. Раз, два, 3. Провязали, зафиксировали, воздушная петля. Следующая, третья шишечка. Раз, два, 3. Провязали, зафиксировали, воздушная петля и так далее. Давайте до конца самостоятельно, вот, да, где 10 у вас будет 10 шишечка, там я вас встречу. Договорились? Давайте. Итак, смотрите, вот такая получается красота. То есть сделали все полностью 10 шишечек. Что делаем дальше? Дальше мы, получается, делаем соломоновую петлю. Вытягиваем вот так вот петельку. Держим левой рукой и ниточку, и петельку. Вытягиваем ниточку, провязываем в петельку. Ныряем в капельку. Вытягиваем ниточку и провязываем столбик без накида. Есть. А теперь заканчиваем. То есть опять наша вот эта вот арочка из шишечек. Раз, два, 3. Провязали, зафиксировали 2 воздушные петельки. И точно так же сюда же еще одна шишечка. Раз, два, 3. Провязали, зафиксировали. У вас такая же красота получается. Да? Все. Идем дальше. Дальше у нас получается идут опять 5 воздушных петелек.
Раз, два, три, четыре, пять. Поворот. И точно так же провязываем здесь шишечки. Раз, два, три. Провязали, зафиксировали. 2 воздушные петельки и сюда же. Раз, два, три. Провязали, зафиксировали. Угу. А теперь наша с вами задача сделать 2 соломоновые петли подряд. Итак, вытягиваем ниточку, захватили левой рукой, протянули в петельку, нырнули в капельку, вытянули ниточку, провязали. Опять вытянули. Дальше держим левой рукой, протянули, нырнули и провязали. Так, теперь смотрите, мы будем работать вот в этих воздушных петельках, которые у нас между шишечек. Итак, сделали в первую, получается, воздушную петельку между первой и второй шишечкой столбик без накида. Раз, воздушная петля. В следующую арочку вот эту, да, столбик без накида. 2, воздушная петля. В следующую столбик без накида. 3, воздушная петля. Дальше столбик без накида 4, воздушная петля. Столбик без накида 5, воздушная петля. Столбик без накида 6, воздушная петля. Столбик без накида 7, воздушная петля. Столбик без накида 8, воздушная петля. И столбик без накида 9. Несложно, да? То есть вот так вот мы провязали полностью весь наш, получается, ряд веерочков. И опять заканчиваем как? 2 соломоновые петли и шишечки. Договорились? То есть точно так же, как и начали. Давайте, здесь вы справитесь самостоятельно, я уверена. 2 соломоновые петли и вот такие же шишечки. Давайте. Так, смотрите, вот такая красота получается. Вы здесь самостоятельно сделали 2 петельки соломона, да? Раз, два. Закончили ряд, получается, нашими арочками из шишечек. И я сделала, смотрите, уже 5 воздушных петелек. И следующую, получается, сделала арочку из 2 шишечек и 2 воздушных петелек. А теперь смотрите. Помните, мы с вами в самом начале вот здесь вот провязывали 2 соломоновые петли, да? А потом у нас начинался вот такой вот наш веерочек. Вот смотрите, здесь мы с вами провязали опять, да, 2 соломоновые петли. И здесь 2 соломоновые петли. Значит, здесь у нас с вами будет начинаться очередные вот так вот 2 веерочка. Понятно? То есть будет у нас расширение. Итак, после вот этих вот наших шишечек, да, арочек, мы опять делаем соломоновую петлю. Подтянули вот так вот ниточку. То есть мы будем повторять все то же самое, что мы делали вот непосредственно здесь, где были 2 соломоновые петли. Давайте повторим. Итак, вытянули ниточку, захватили, так, нырнули и провязали. Есть. А теперь там, где у нас встречались 2 петельки соломоновые, мы сюда провязываем столбик с накидом. Так будем формировать рогаточку. Итак, есть столбик с накидом. Дальше у нас 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. И сюда же ныряем и провязываем еще один столбик с накидом. Все, наша вот такая вот рогатка большая готова. Дальше опять соломоновая петля. Вытянули петельку. Захватили левой рукой. Держим. Провязали. Нырнули. Так, вытянули. И столбик без накида. Есть. И теперь мы направляемся к нашему большому веерочку. Помните, что мы провязывали столбики без накидов, да? Вот наш был первый столбик без накида и воздушная петелька, да? Столбик без накида, воздушная петелька. Так вот, получается, мы с вами столбик без накида, воздушная петелька и столбик без накида пропускаем. И начинаем со следующей воздушной петельки. Понятно? Еще раз. Столбик без накида, воздушная петелька и столбик без накида пропускаем. Начинаем с следующей воздушной петельки. Провязываем сюда столбик без накида. Раз. И точно так же воздушная петля. Следующую, получается, где воздушная петелька, да? Видите? Опять нырнули, провязали столбик без накида. 2, воздушная петля. Следующий, опять, видите, нырнули. Когда вы будете, у вас будет вязание в руках, вы увидите эти воздушные петельки. 3, воздушная петля. Дальше нырнули. 4, воздушная петля. Дальше нырнули. 5, воздушная петля. И нырнули 6. Понятно? Все, здесь у вас должно быть 6 столбиков. В нижнем ряду было 9, здесь 6. И опять у вас столбик, воздушная петля и столбик остаются. Понятно? Все, теперь дальше опять делаем соломоновую петельку. То есть подтянули так вот нашу петельку. Держим левой рукой и ниточку, и петельку. Захватили ниточку, протянули, нырнули и провязали. Есть. Теперь накид. И вот там, где наши предыдущие 2 петельки соломоновые встречались,
мы здесь сделаем столбик с накидом. Раз. Раз. 5 воздушных петелек. Раз, два, три, четыре, 5. И сюда же делаем еще один столбик с накидом. Такая у нас будет большая рогатка. Угу. Все, есть. Теперь опять соломонова петля. Вытянули, нырнули, провязали. И закончили наше вязание опять шишечками-бубочками. Понятно, да? Давайте заканчивайте самостоятельно и начинайте следующие шишечки-бубочки следующего ряда. Давайте. Так, девчат, ну что, получилось у вас? Смотрите, вы самостоятельно, получается, довязали вот эту шишечку-бубочку, да, вот эту нашу арочку, которая по бокам, и самостоятельно начали уже новый ряд, да? Вот такая у нас получается с вами интересная, нежная красота. Что делаем дальше? Итак, после наших шишечек-бубочек, получается, мы с вами провязываем, да, вот там, где наша вот эта рогаточка, наша будет арочка, да, сейчас мы будем провязывать 10, помните, да, 10 столбиков с накидом. Но перед этим сделаем соломоновую петлю. То есть мы повторяем все то же самое. Итак, вытянули ниточку, держим левой рукой и ниточку и петельку, провязали, нырнули, столбик без накида. Все. И сразу же шагаем, не запутайтесь, сразу же шагаем от нашу вот эту рогатку большую и провязываем сюда в нее 10 столбиков с накидом. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Угу. Вот. Очередной веерочек у нас готовится. Дальше опять соломоновая петля. Вытянули ниточку, так, захватили левой рукой, провязали, нырнули и столбик без накида. Теперь смотрите внимательно. У вас здесь опять столбики, да, без накида, воздушная петелька. Так вот, первый столбик, воздушную петельку, и второй столбик пропускаем. Ныряем в следующую воздушную петельку и провязываем столбик без накида. Раз, воздушная петля. В следующую воздушную петельку столбик без накида 2, воздушная петля, и в следующую воздушную петельку столбик без накида 3. Все, в этом ряду у вас 3 столбика всего лишь. Опять соломоновая петля, провязываем ее, ныряем и столбик без накида. Все, и опять здесь переходим в следующую рогатку и провязываем 10 столбиков с накидом. Понятно? Итак, самостоятельно 10 столбиков с накидом, соломоновая петля и заканчиваем шишечками. Договорились? То есть мы с вами будем повторять вот этот вот веерочек наш. Вот с этой стороны повторите самостоятельно. И здесь непосредственно я вас уже встречу. Угу. Гляньте, какая вырисовывается красота. Давайте. Так, девчат, ну что, получилось у вас? Провязали 10 столбиков с накидом, да, соломоновая петля и шишечки. И я уже начала следующий ряд. 5 воздушных петелек и опять вот эти вот крайние шишечки, да, с арочкой. Так, продолжаем дальше. Дальше у нас с вами мы провязываем вот точно так же, как мы провязывали первый наш веерочек, да, то здесь у нас будет сейчас шишечки, но перед этим соломоновая петля. Итак, после вот этих наших крайних шишечек потянули ниточку, держим левой рукой, протянули, нырнули, провязали и переключаемся на веерочек. А в веерочке мы провязываем с вами в каждый столбик по шишечке. Помните, да? Шишечка, раз, два, 3. Все вместе провязали, аккуратненько провязали и зафиксировали. Обязательно воздушную петельку не забудьте. И следующая шишечка, вторая. Угу. Раз, два, 3. Все вместе провязали, зафиксировали, воздушная петелька. И так далее, и так далее. Давайте, я вас встречу вот здесь, да, когда вы провяжете все 10 шишечек, я вас здесь встречу. Угу. Давайте, у вас получится. Так, ну что, получилось? 10 шишечек сделали. Теперь наша с вами задача закончить вот этот наш вот большой такой вот красивый такой веерочек, да? Итак, после шишечек делаем соломоновую петлю. Потянули ниточку, зафиксировали левой рукой, захватили. Так, нырнули и провязали. Теперь помните, у нас с вами здесь было 3 столбика, да?
столбик, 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 и между ними 2 воздушные петельки. Так вот, цепляемся за самый средний столбик без накида. Вы увидите, когда вы будете вязать, у вас будет все четко видно. Так вот, нырнули в этот столбик без накида и провязываем точно такой же столбик без накида. Опять вытянули ниточку, сделали соломоновую петельку. Вы уже большие специалисты. И продолжаем, переключаемся на следующий веерочек. И здесь будем делать точно так же 10 наших шишечек. Да? Видите, несложно. То есть мы с вами уже практически, да вот, мы уже все знаем. Не то, что практически, мы уже знаем все. Итак, смотрите, здесь делайте 10 шишечек, потом соломоновая петля и заканчивайте арочкой из шишечек. Угу. 10 шишечек. Не забудьте между шишечками по воздушной петельке. Давайте, а я вас здесь в конце уже встречу. Так, ну что у вас получилось? Смотрите, вот шишечки, да, 10 штучек провязали, соломоновая петля и закончили вот нашими этими шишечками с арочкой. Так, а теперь смотрите, я уже начала следующий ряд, то есть 5 воздушных петелек и точно такие же шишечки, которые у нас тут по бокам. Теперь наша с вами задача, мы должны будем сделать, так скажем, подготовить почву для следующих веерочков. Помните, да, как мы делали, подготавливали? Мы, получается, провязывали 2 соломоновые петли подряд. Помните? 2 соломоновые петли подряд, 2 соломоновые петли подряд. Все. Здесь у нас уже закончился наш полностью веерочек, да, значит, мы должны здесь сделать подготовку к следующему веерочку, ну, соответственно, и справа, и слева. Понятно? То есть, как только вы провязали веерочки, следующий ряд – это подготовка к следующим веерочкам. Запомните. Итак, что мы сделали после наших вот этих боковых шишечек? Мы делаем 2 соломоновые петли. Вытянули ниточку, провязали, нырнули, столбик без накида. Так, так, аккуратненько. Столбик без накида. Вот. Опять вытянули ниточку, держим левой рукой, протянули, нырнули и провязали. Все. Вот наши 2 петельки готовы. Теперь мы переключаемся к нашему веерочку. А в веерочке здесь мы между шишечками будем провязывать столбик без накида. Между первой и второй шишечкой нырнули, столбик без накида, воздушная петля. Следующий, получается, арочку. Второй столбик без накида, воздушная петля. Третий столбик без накида, воздушная петля. Четвертый столбик, воздушная петля. Пятый столбик. Так, шестой столбик. Седьмой столбик. Не забываем про воздушную петельку. Восьмой столбик и 9 столбик. Вот. Подготовили к новому веерочку и вот так вот оформили наш веерочек. Получается, здесь мы с вами закончили предыдущий веерочек, готовимся к новому. То есть опять 2 соломоновые петли. Вытянули ниточку, провязали, нырнули, зафиксировали. Вытянули ниточку, провязали, нырнули, зафиксировали. Угу. И точно так же переключаемся опять к нашему веерочку, то есть между шишечками провязываем столбик без накида и воздушная петля. Здесь их должно быть 9 столбиков без накида. Итак, провязывайте самостоятельно 9 столбиков без накида, а здесь будут у вас уже 2 соломоновые петли. Угу. И заканчивайте арочкой с шишечками. Давайте самостоятельно вы справитесь. Угу. Видите, вот раз подготавливаем, 2 подготавливаем, и здесь вы сделаете 3. Давайте. Итак, смотрите. Вот, провязали столбиками без накида 9 столбиков. Вот наши 2 соломоновые петли и закончили вязание шишечками. Я уже переключилась на новый ряд. 5 воздушных петелек и опять 2 шишечки. И помните, да? Смотрите. Вот там, где у нас были 2 соломоновые петли, мы потом будем здесь делать рогатку. Да? Столбик с накидом, 5 воздушных петелек, столбик с накидом. Помните? Столбик с накидом, 5 воздушных петелек, столбик с накидом. Вот у нас точно такая же картина. И точно так же мы будем сделать и здесь. Угу. Раз, 2, 3. То есть 3 будем делать рогатки. Давайте я вам еще раз покажу. И вы поймете, что у нас уже начинается четкое повторение. Итак, соломонова петля, вытянули, держим, провязали, нырнули, столбик без накида. Итак, накид. Вот где у нас между 2 петельками соломоновыми, да, ныряем и провязываем столбик с накидом. Раз, 5 воздушных петелек и столбик сюда же с накидом 2. Есть.
Опять соломоновая петля, подтянули, держим, провязали, нырнули, зафиксировали. Угу. И переключаемся к нашему веерочку. Помните, да, что мы провязывали здесь столбик, воздушный столбик, это все пропускаем. Со следующей воздушной мы начинаем провязывать наши столбики. Столбик без накида, воздушная петля, столбик без накида, воздушная петля, уже второй столбик, это третий столбик, четвертый столбик, пятый столбик и шестой столбик. Вы увидите, еще раз повторюсь, когда вы будете сами вязать, вы эти все свои петельки увидите. Все. И опять соломоновая петля. Так. И наша рогатка. Вот, ныряем между двумя петельками. И фиксируем здесь наш столбик с накидом. Раз. 5 воздушных петелек. И сюда же столбик с накидом 2. Понятно? Все. Дальше самостоятельно. Соломоновая петля. Так. 6 столбиков без накида. С воздушной петельки не забудьте. И здесь опять будет очередная наша рогатка. И заканчиваем. Угу. Давайте. Я вас встречаю здесь в конце. У вас получится. Давайте. Так, девчат. Получилось? Сделали еще одну рогаточку, да? Соломоновую петельку. И наши, получается, вот эти вот арочки из шишечек. Я уже сделала, перешла на следующий ряд. И теперь у нас, девчата, будет только повторение. Понятно? То здесь мы провязываем по 10 столбиков. Так? Здесь мы провязываем столбики без накида, как здесь провязывали. Тоже здесь 10 столбиков с накидом, 10 столбиков с накидом. Потом возвращаемся, будем делать шишечки. Потом опять столбики без накида. То есть все, у нас идет повторение. Вы уже принцип поняли. Давайте сделаем, допустим, еще немножечко подрастим наши веерочки, чтобы увидеть более картину. Договорились? Давайте. Встречаемся через несколько рядочков. Так, девчат, смотрите, я провязала еще несколько рядочков, да, и хотела показать вам. Вот, например, скажете: Оля, вот мы вяжем, а дальше до какого уровня мы вяжем? Во-первых, вы сами определяете, да, шаль какого размера у вас будет. Нет четкого ограничения, вам надо только метр, только на 1,20 м. Нет. Как хотите, хоть до колена, хоть до чего вяжите. Так, я к чему? Что когда вы вязали, вам необходимо будет закончить, да? То есть вам же необходимо будет здесь выровнять краешек. Угу. Хотя вы можете оставить точно такой же волнистый его, да? А можете непосредственно его подровнять. Вот, то есть вы здесь можете провязать в следующий раз, у нас получается после 2 петелек начинается рогатка, да? Вы просто можете сделать рогатку меньше. То есть она у вас будет не столбика с накидом, а просто из столбика без накида. И пусть будет у вас не 5 воздушных петелек, например, а 3, да? И все, чтобы у вас краешек выровнялся. И вот в этой шальке, я показывала девчатам, в инстаграме я выкладывала, просто я уже начала ее дальше вязать. Я показывала, как здесь можно именно так же шишечками закончить. Вы можете закончить здесь точно так же шишечками. Заглядывайте в серую шальку, смотрите в инстаграме. Там будет тоже. Хотя у вас могут быть свои идеи, как можно обвязать. Да? Опять же, вы можете пустить вот здесь вот висюльки свои. Так? Можете как бы вот эту бахрому такую, да, можете не пускать, можете у вас такие вот шишечки останутся. Вы можете делать вот такие вот петельки, капелечки, можете не делать. Девчата, нет строгих правил вязания. Вы мастер, вы так видите. То есть вам дается схемка, а вы дальше с ней можете что угодно делать, да? Итак, смотрите, очень интересный узорчик. Мне вообще понравился. Наверное, буду тоже продолжать его. Вот. Ниточка классная. Угу. И еще хотела уточнить. Вы обязательно спросите: Оля, сколько нужно пряжи на шаль? Девчата, вы вяжете свой образец, так? Обязательно. Вы замеряете, измеряете. А как замерять, измерять? Я как раз вот именно вот шалька с соломоновыми петлями, я как раз в этом видео показывала и расписывала, как можно по формуле рассчитать, сколько вам необходимо пряжи. Так вот, все зависит от вашего образца, все зависит от того, какая у вас плотность вязания, какой крючок, какая пряжа, как вы связали, сколько у вас получилось сантиметров, сколько на это пошло на ваш образец пряжи, чтобы потом пересчитать на ту шаль, которую вы хотите, потому что все хотят разные шали. У кого-то эта сторона будет метр, у кого-то она будет 2 метра. Понятно? То есть очень-очень-очень много нюансов, но я продублирую, как правильно рассчитать в описании к видео. Да? Если что, заглядывайте в описание, там я продублирую. То есть приблизительные цифры вам покажу, а дальше вы уже перенесете под свои цифры. Договорились? Так, надеюсь, видео вам понравилось. Да? Оставляйте свои лайки, свои комментарии. Те, кто еще не подписался, девчата, подписывайтесь обязательно. Очень много интересного, еще очень много впереди интересного. И нажимайте на колокольчик.
чтобы узнать, когда выйдет новое видео. А также не забывайте поделиться своими друзьями и подружками. Внизу под видео есть кнопочка со стрелочкой «Поделиться». Заранее вам спасибо. Угу. Все, тогда до новых видео. Всем ровных петелек. Пока-пока.